Все дети, без исключения, любят баловаться и исследовать окружающий мир, что иногда приводит к весьма забавным, а порой и неблагоприятным последствиям. Так произошло и с маленьким котенком, который в своем стремлении познать новое решил проверить содержимое 3-литровой банки. К сожалению, его любопытство обернулось настоящим приключением. В результате он сам оказался внутри этой банки, и теперь его жалобное мяуканье раздавалось в пустоте. Когда мама-кошка, услышав крики о помощи, прибежала на звук, она просто не знала, как достать своего нерадивого котенка из такой необычной западни. Она смотрела на своего малыша, который беспомощно барахтался внутри, и ее сердце наполнилось тревогой. Кошка начала действовать. Она пыталась схватить его за шкирку, вытянуть лапой и даже покусать, но все проверенные методы оказались неэффективны. Каждый раз, когда она пыталась его достать, котенок лишь жалобно мяукал в ответ, и это добавляло ей беспокойства. Однако надо отдать должное этой заботливой маме, материнский инстинкт взял верх, и она не собиралась отказываться от своих намерений спасти своего малыша. Кошка героически продолжала свою спасательную операцию, несмотря на все трудности, с завидным упорством. Она прыгала вокруг банки, пыталась обойти ее с разных сторон, но казалось, что все ее усилия были напрасны. Время шло, и котенок все так же оставался в плену. Но вдруг в голове у мамы-кошки промелькнула гениальная идея. Она остановилась, внимательно посмотрела на банку и решила, что, возможно, переворот — это то, что нужно. Кошка с усилием перевернула банку на бок, и тут же котенок, который до этого момента отчаянно пытался выбраться, наконец, смог выскользнуть наружу. Он, радостно мяукая, выпрыгнул на свободу, а мама-кошка с облегчением и гордостью посмотрела на своего малыша. Эта история не только о приключениях котенка, но и о том, как сильна материнская любовь. Она показывает, что даже в самых трудных ситуациях, когда кажется, что выхода нет, любовь и забота могут найти решение. Кошка, несмотря на все трудности, проявила ум и находчивость и в конечном итоге смогла спасти своего котенка. Расскажите своим друзьям о том, на что способна мать ради спасения своего ребенка. Эта история станет прекрасным напоминанием о том, что настоящая любовь не знает преград и всегда найдет выход, даже в самых сложных обстоятельствах. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.